Давай. Все хорошо. Все хорошо. Сварочный аппарат полностью в рабочем состоянии. Все работает. Включаем. Добавляем мощность, добавляется. Вертушечка, все работает. Регуляторы мощности. Все работает. Состояние рабочее. Аппаратом трудились. Смотри, покажи, что я отключил до сих пор. Включил. Что включить? Включил. Нет, я выключил его. Все отлично. Отличный рабочий аппарат. Провода вот такие в комплекте. Рекомендую к покупке.